Как стук по дереву может помочь избежать сглаза? Считается, что этот обычай появился в древние времена, когда люди обожествляли силы природы. Считалось, что в каждом дереве живет свой дух, а чтобы попросить его о помощи, о защите, необходимо постучать по дереву. Другая интерпретация отсылает нас к временам, когда церковь давала убежище преследуемым. Как только они входили в ее пределы, касались деревянной двери, они становились неприкасаемыми, никто их не мог там арестовать. Некоторые связывают обычаи стучать по дереву с крестом, на котором был распят Христос. Во многих церквях по всему миру хранятся кусочки дерева, которые, как считается, остатки настоящего креста. Отсюда и пошло поверье, что прикоснуться к дереву означает приобщиться к чему-то святому.